Мы начинаем сегодня игру яка к правовой тематики для вас вы можете показать некоторые образец результаты работы и можете хорошо поработать на вопросы ко всем оттерзать доклады по поводу того, не неосмыслены и так далее. Когда мы говорим об умении критиковать и действовать, это очень важная способность. Как в том тумане, когда плывешь, нужно понять вообще.

Група журналі. Це вас. Ковальчук. Лагерна Лакіонова. Ділиться на дві групи. Актив та пасив, актив, який приймає активну участь у ліцеї та пасив, які зовсім познають І пасиб, досить... вимагають від усіх ліцеїстів дисципліни та, та роботи. Пасив не хоче виконувати Матеріальне положение влияет на отношение учителей к ребенку? Ну, э, э, я думаю, ні. Я теж думаю, тому що э, все-таки вчитель все повинен приділяти увагу кожному, кожному учню э, і я думаю, що гроші на це влияють. Точнее, я сказала, что люди не действуют, не читают тексты, задают структурные вопросы, интересуются чем-то. Ну, больше, например, если тебе нравится, там, не знаю, больше литература, чем, не знаю, там, биология, в ты будешь больше интересоваться литературой. И даже если у тебя там будет провал то биология, с той самой биологией, а с литературой окажется, то мы ну, не считаем, что ты пассив, там, или что-то еще. Главное, чтобы ты интересовался, а не сидел как камёба. Действие. Тот, кто принимает участие в действии, активен. Срывает урок и удачу, активен. Выступает от них? Активен. То есть критерий активности для того, чтобы оценивать человека, недостаточно. Это у него энергетизм и желание предъявить себя и воздействовать. А критерии здесь, ну, может быть, а вот у меня масса, так сказать, здесь было вполне активных людей, которые покинули это повещение мы считаем, что если учитель будет негативно влиять на учеников, то они его будут как-то ненавидеть и не уважать. Поэтому он будет как бы, давать им знания, или, ну, то есть, в конце концов они поссорятся, но это никому не надо. Что они не захотят учиться, и в конце концов, когда они вырастут, они будут жить знаниями, которые он вложил в этот учитель. То есть если он, он станет там закрытым, или жить, нет, будет жить в ненависти к самому учителю, если он потом как учится и станет учителем, он будет как-то лишний каких-то прикосновений. И это может продолжаться до того, как учитель может давить любого урока. Проблема в том, что учитель не может давить родителей, он может только -то быть помощником для ученика. Причем на котором можно интересно. Я считаю, что учитель не может заменить родителей, потому что родители помогут тебе как бы там учитель, конечно, помочь тебе максимум. Стоему. Я. Я Бурман Настя. Да, Критики. И у меня вопрос. Правильно ли я поняла из вашего доклада, что учитель не принимает воспитание, о, роли воспитания учеников? Я говорил это уже несколько раз. Учитель принимает, но вот именно поэтому он формулирует мысль самого ученика у учителя. И как я говорил, он не может заменить родителей. Все равно даже как бы ни был учитель, если родитель не научил его там, не баловаться на уроке, не касаться в него банками, то учитель. все равно учитель не сможет его отучить. Я прочитать текст и сказать свои претензии к власти, чтобы легальный бизнес был процветающим. Вот. И мы написали пункты, которые мы хотели бы сказать. Свои претензии к власти. Тема нашего доклада «Позиция взрослых и подростков». Первая позиция, что родители считают, что они всегда правы. Вы знаете это из собственного опыта, что даже если вы предоставили им все доказательства, что они не правы, они все равно будут стоять на своем. В этой позиции дети ну, подростки всегда должны быть неправы. Родители. Следующая позиция, то что родители ущемляют детей своих ну, запрещая им общаться с конкретными людьми, э, пытаются отстоять свою независимость. Ну, в некоторых это выражается стилем одежды, стилем разговоров или друзья. Я хочу, как и против этого, и как и наоборот, ну, стараюсь, они не знают, они много денег, и хотят, чтобы дитина все научилась, но дитина, можно сказать, не интересуется, потому что батьки думают. І тому я багато таких ситуацій, коли батьки просто сказати, скати дітей так, щоб вони самі виїжджали з певної ситуації, там віддають якийсь універ, і вони мають і самі справляти на цей універ, а вони там тільки певним планом можуть допомагати, щоб дитина знала, що такі, який це там труд, і все таке. Правильно ли Правильно, я розумію, що э, ви і искали... Значит, позицию только детей. То есть вы позицию взрослых, вы ее не показали абсолютно. Вы, вы как бы, показали только то, что да, ребенок, да, там, любовь ребенка, да, там, потом самостоятельность ребенка, ребенка карманные деньги. А что родителям от детей? Они не должны ничего получать? Ну, получается так, что родители детям дают все, а дети взамен ничего не дают. В эту сторону бизнес еще не были. Логично? М -м -м. Да. Не сказать. Всегда, да. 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 Правильно ли я поняла, что родители должны давать подросткам полную свободу, чтобы они стали самостоятельными? Да, для того, чтобы они научились жить. То есть... Я... Здесь, да, мы думаем, наша группа а -а -а. прослушала все доклады, и у нас есть несколько замечаний по поводу моментов нашей темы. Первая тема у нас была про рекламу, это бизнес-мастерство. -плат. Группы власти мы не услышали, к сожалению, но некоторые ученики приняли участие в бизнесе. И наша группа не согласна с некоторыми моментами бизнес Во-первых, мы считаем, что все должны вернуть коррупцию и просто снижать налоги. Это глупо, поскольку коррупция к и приводит к улучшению налогов его бизнес. Поэтому это не, не выход. Как для государства, так и для бизнеса. Коррупцию необходимо убирать, а не наоборот всячески поддерживать. Потому что это не вариант, не способ решения проблем, а только ослабление для моего бизнеса. Как у нас в Украине в данный момент. И по теме семьи, у нас несколько замечаний общего понятия семьи. И из докладов групп, групп «Миллионеры и девочки» Во-первых, для создания семьи действительно нужны материальные основы, поскольку люди могут встречаться, не имея денег. Но для того, чтобы довести успешную семью, деньги действительно нужны. И наша группа считает, что семья по контракту, скажем так, когда люди сознательно наоборот ставят другу деньги, и один продает, другой покупает. Но этой семья уже не будет. Даже если не будут все остальные условия. И любовь, такое тоже возможно. И дети, но семья по контракту, она заранее обречена на разбор. И у нас самое главное замечание это время родительные и дети. Во-первых, мы, считаем, что родителям все, все же необходимо каким-нибудь образом контролировать своих детей. Подростки в своем возрасте еще не готовы к реальной жизни, и им необходимо давать какую-то самостоятельность, но родители всегда должны хоть немного, ставить какие-то рамки, как правильно ведь Алдаша, но при этом четко их контролировать. С другой стороны, родители должны дарить детей. Это одно из главных условий, потому что чем больше родители давят ребенка, тем больше он уходит. с к мужским компаниям и вообще в обществе свет. свет. Мы считаем, что отдача должна быть как от детей, то есть уже признание авторитета родителей. Они все-таки старше, чем и дети. И самостоятельность ⁇ это не только новые права, но и новые обязанности, которые родители должны вместе в ними жить. Ну, на этом у нас все.